Ребята, всім привіт! Мактрагер. Якщо ви бачите такого тіпа, якого на тапках 100 наунд, знаєте, у тіпа явно лежить 6 кейсів і 6 ключів до них в Counter-Strike. Сьогодні ми дозволимо собі немножко багатої житті і відкриємо цілих 6 футлярів. Перед вами без лишніх слов ми починаємо з самих дешевих скинів. самых дешевых кейсов. Первый пошел. Ребята, первый блин комом, как говорится, трошки не вышло. Можно второй, второй. Э, недавно, кстати, ребята, мне выпал данный, данный индивид, вот такие вот интересный. Вот он меня находится сейчас. Вот. Ну вот, вчера вы, ребят. Другой кейс. Мы не ждем. Я тоже задолбался ждать. Вы не же хотите ждать. Опа, фиолетовая, что там пробежал О, фиолетовая, уже, уже не синя. Так, дивимся, что там. Батлски, Две копейки. Переходим дальше не, к... не особо Дешевим, е кейсом, але не самим дорогим, які у нас сьогодні будуть. Е перший раз був перший ключ і другий кейс. А зараз ми обманочку зробимо. буде другий ключ і перший кейс. Ребята, це все комбінація Counter-Strike. У е мене в цій грі вже не ігна, достатньо один, так що я в цьому розбираюсь. Ребята, Перед вами результат, в принципі. Да, но ну, не повезло, немножко, ну 100 трек, ну статрек фил тестед, могло быть и лучше, правильно, правильно, теперь обманочка еще раз, первый кейс, другой ключ, опа, ребята, ну мы начаемся, правильно, Хотя можно было, ну, и, да. можно и отчаиваться, да. В Но на десертик у нас два достаточно хороших кейса, которые стоят ну, немалую сумму денег, скажем так. Скажу вам, ребята, вы на эту сумму можете и девочку в ресторанчик сходить. Так что надея мы завершаем на данные два кейса. Тут может выпасть вот такие вот интересный экземпляр я бы был вообще напротив вот такие тут же интересные мужичок может выпасть ну мы начинаем правильно мы начинаем так сыня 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 фиолетовая ага револьвер да Минимал ВР, кстати, возможно даже окупится кейс хотя бы. Ну, я думаю, нет. Ну, скинчик прикольный, но оружие гамно. Я думаю, если ты на работу сходишь, оно окупится. <свят> ребята, последний, к сожалению, на сегодня кейс. Мы его открываем. И надеемся, что выпадет что-то хорошее. Я даже не буду смотреть, ребята. Ну, а так хорошо открывать. Угу. Ребята. Ну тут прям лучше все. Uh, Сьогодні нам, на жаль, не повезло, але повезло в житті повезет в любві, так, да, чертому говорить. Не повезло в кейсах, повезе в любви, Правильно, Русланчик. Да, правильно. правильно, все правильно. А ну так що цю богаті ми закриваємо, деньги сюди ми більше не втратимо, тому що з цього немає ніякого змісту. Правильно, правильно, все. Ребята, к сожалению, сегодня я вас не порадовал, но, ну, ничего страшного, правильно, правильно, mm -hmm. все, ребята, МакТрахер будет с вами, это самое главное, хорошего вечера.